матов, тогда вот они, в основном Абубеков начал заниматься этими проблемами сохранения ледников. Он поэт, в душе поэт. Он несколько раз ко мне подходил: давайте вот так сделаем, вот так сделаем. Как-то моя душа не лежала, что-то какие-то мероприятия проводить. Но в последнее время общественно-политическая ситуация и то, что происходит в Центральной Азии, во всем мире, и в частности в Казахстане, натолкнуло меня на мысль такую конференцию созвать на своем уровне. У нас в Казахстане с привлечением ученых, политиков, специалистов обозначить актуальность этой проблемы, она всем ясна. Все человечество над этим занимается. Действий мало, но занимаются. Это Киотский протокол, Парижское соглашение. Эти страны принимают, другие не принимают. Но тут глобальное потепление, парниковый эффект нас всех. Почему тают наши ледники? Это, конечно, от парникового эффекта, который в силу человеческой деятельности во всем мире. Антарктида тает, и ледники тают, и запасы воды уменьшаются, засухи, наводнения, лютые морозы, лютая жара. Это все катаклизмы сейчас мы видим и тревожимся, да? И то, что мы живем в горной стране, это факт. Когда-то Берет Хашимович тоже был одним из организаторов Года гор, Международный год гор. В то время было принято очень много таких хороших мероприятий в рамках этого Года гор, И в частности в Казахстане тоже были приняты такие программы, Но сейчас эти мероприятия уже забылись, мне кажется. И эта наша экосистема горная подлежит новому толчку, новому какому-то движению. Это бесспорно. Потому что, я думаю, правительство должно было выработать эту горную нашу концепцию. Потому что сейчас вокруг гор у нас происходят все эти конфликты в Казахстане. Кызылом, Полтонсары, Акбашы, Джерибери, Вардары. И эти неграмотные, экологически неграмотные люди диктуют нам, как вообще вести это дело. Свое слово веское не сказали наши ученые, специалисты, где вы? Чтобы мы могли вместе с правительством создать такую концепцию грамотную, или эту грамотную концепцию грамотные люди должны доводить. А не один такой блогер из Чумкургуни сидит и всех так будоражит весь народ. Так получается у нас. И посмотрите все вооруженные конфликты на границах с Өзбекстаном, Таджикстаном, Казахстаном, суын жабысалысына деп қанша миллиард болады, знают, когда дайте воду, А это с каждым годом же оно будет ухудшаться. И должна быть выработана такая центральноазиатская единая политика. И я думаю, наша конференция, это первый шаг, чтобы мы объединили ученых, специалистов Центральной Азии, обратились к руководителям. Мы послушали, выступление нашего президента, где он говорит: давайте гидроэнергетические эти ресурсы будем сообща консолидированно использовать. А для этого, я думаю, они только сказали, и на этом, по-моему, тоже у них на этом кончается. Соберутся и скажут, и все на этом забывается. А где мы общественность? Я думаю, сила общественности здесь очень сильная. Я вспоминаю движение Ужаса Сулейменова по Семипалатинскому ядерному полигону, когда общественность выступила
написать. Вот. Солидно написать. И мы должны подписать вот, участники конференции. Вот здесь наши именитые политики, вот Петр Порошенко, Кушатрат, Голодай, Даралиев, Алаева, Бозов, Бекбалаев, академик, Муралиев, Фатахов, вот они сидели, да? Вот они должны подписать, чтобы они обратились по своим знакомым. Какая-то группа или центр должен такой общественный работать с нашим правительством, нашим президентом, чтобы мы обратились, эти обращения сейчас направили туда. Вот. И такую солидную, такую центральноазиатскую конференцию мы должны собрать в Бишкеке, раз мы инициаторы. Вот. И тогда, я думаю, будет план принят. Там тоже очень такие маститые ученые сидят. Они этим вопросом занимаются. Вот в Таджикистане сказали, да, в других странах уже занимаются. И как-то вот, если мы из единой политики и без общественности будем выступать, до вооруженных конфликтов недалеко. И я почему пошел на эту конференцию? Я говорю, слушай, Рустем, вооруженный конфликт было везде. Давай вот именно через наш Мюнгу, через энергетические ресурсы мы объявим Центральную Азию зоной военных конфликтов. Меня это зацепило, и вот я перед вами, мы вас собрали. Огромное спасибо, кто пришел, поделился с нами вот, своими идеями. Да? Я думаю, если мы сейчас такую группу создадим и будем действовать, мы еще солиднее будем действовать. А то Рустам приходит, мне там стихи читает, там это, да? Нет, это сейчас по-другому, надо солидно, серьезно, на межгосударственном уровне вот эти вопросы надо решать. Я думаю, это настала пора. И нужно, наверное, вот наподобие российских национальных проектов. Есть же национальные проекты вот, в России, приоритетные. Я думаю, горная концепция, вот, экологическая безопасность, освоение наших месторождений должно быть грамотно, научно написано и доведено до населения. И привести вот этих, которые Горлопанов, Крикунов, сказать, вот она концепция, ты кто? Вот, все разработано. Вот. И весь мир поэтому движется. Если нас хотите загнать в юрты и пасти овец, тогда, пожалуйста, тогда ничего не будем делать. Но мы же вот в конкуренции проигрываем,